clouds are getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come my way. Малыша надо просто немного покачать. Ты сказал мама? Нет. Разве ему не пора начать говорить? Да ничего страшного. Мя-мя-мя-мя. Мяч. Нет. Он всего лишь ребенок. Славный мальчишка. Фильм участник официальных программ кинофестивалей в Канне, Толурит и Торонто. Если ты к чему-то привыкла, это не значит, что любишь. Ты привыкла ко мне. Отличный выстрел, Кевин. Ты прирожденный стрелок. Тильда Свинтон в лучшей роли за всю актерскую карьеру. То ты говоришь, он слишком много плачет, то все время молчит. И все это якобы назло тебе? Думаешь, я преувеличиваю? Дружище, слова, вырванные из контекста, легко понять превратно. А кто сказал, что я не знаю контекст? Незабываемый триллер. Франклин, сними же трубку. Он всего лишь ребенок. Славный мальчишка. Ответь мне. Потрясающая игра Свинтон. Он всего лишь ребенок. Славный мальчишка. Мальчишки всегда такие. Мы запомним Кевина на долгие годы. Обладательница премии «Оскар» Тильда Свинтон, номинант на премию «Оскар» Джон Си Райли и Эзра Миллер, режиссер Лин Рэмси по мотивам романа Лайонела Шрайвера. С Кевином что-то не так.